Каждый проект мы как бы применяем на себя, одеваем. И после того, как сами себе говорим, а хотели бы мы здесь жить, отвечаем, да, мы хотим, и мы бы хотели. И многие так и делают, собственно. Мы проект запускаем. Уфимка Альфия Борисова тщательно подошла к выбору квартиры мечты. Женщине было важно учесть и цену за жилье, и расположение, и детали инфраструктуры. Плюс далеко не последнюю роль играет репутация застройщика. В семье Альфии 3 человек. Каждому нужна отдельная комната. А также было важно предусмотреть кухню-гостиную, где можно проводить время с друзьями. И вот я нашла этот вариант. Кухня-гостиная примерно 20 квадратов. Я думаю, это замечательно. Тем более панорамные окна. Почему я выбрала этот проект? Панорамные окна, очень хороший вид, рядом лес, Кошкин лес, инфраструктура очень хорошая и оригинальный дизайн-проект. Я смотрю, очень интересно. Такого я даже не встречала. Ну вот, приехали мы сюда первые, чтобы выбрать самую лучшую квартиру, самый лучший этаж. Поиски Альфии привели ее к группе компаний «Садовое кольцо». Застройщик создает уникальный жилой комплекс с применением лучших практик и передовых разработок. Пространство под названием «Таухаус» расположено на улице Лесотехникума в Октябрьском районе Уфы. Начиная от благоустройства самого проекта, где мы сделали не только закрытый двор, но и где мы сделали разноуровневый двор, мы его подняли наверх, что даже технически исключает какую-либо возможность использовать его как внутреннюю парковку для машин. Поэтому одно дело заявлять, что двор закрыт, а другое дело обеспечить на ближайшие 20, 30, 50 лет выполнение тех обещаний, которые застройщик дает будущим покупателям, будущим жильцам при реализации комплекса. Так как у нас, во-первых, нету классических планировочных решений, когда, как тоже другие застройщики делают, есть 2 варианта однушек, 3 варианта двушек и 3 варианта один вариант трешки. У нас порядка 30 планировочных решений, поэтому цена квартиры зависит от множества факторов. От того, уникального ли это формата квартиры, на каком этаже она находится, какие видовые характеристики и многое другое. Но, в принципе, наверное, цена квадратного метра сейчас от 77-78 тысяч. Первый уровень комплекса – это кафе, рестораны, магазины и фермерские лавки. Второй уровень – уровень приватного сада и двора, которым могут пользоваться только жители комплекса и их гости. Дальше уровень квартир. И 4-й уровень – уровень общественных террас, также доступный только для жильцов комплекса. Квартиры более 30 видов и планировок выполнены по принципу европейского зонирования, когда основная доминанта – это кухня-гостиная. Также в комплексе есть нестандартные квартиры с камином, террасой, с окном в санузле, с открытым внутренним двором и с панорамным видом на 180 градусов. Таухаус, у него очень интересная и планировка квартиры очень интересная, и, так сказать, приватная зона, зона для отдыха, очень сам проект интересный. Такого проекта, по крайней мере, я не видела в Уфе у нас, не встречала. И сам район мне нравится. В шаговой доступности все, и планета, если выезжать в центр тоже, если в Черниковку, то есть, по сути, все здесь удобно, комфортно, так сказать, и транспорт закрытый хорошо двор, ездит, то, что как-то удобно, чтобы ребенок, если вы во дворе, как-то безопасность, так сказать. В первую очередь я убежден, что качество для будущих жильцов, оно рождается через профессиональный подход во всем. Начиная от проектирования, строительства, культуры продаж и качества будущей жизни. И все это мы постарались реализовать в нашем первом проекте. В Уфе открылся офис продаж на территории жилого комплекса по адресу Энтузиастов 7А, а также стартовали продажи второй очереди. Всего через 2 часа после открытия было заключено 12 договоров на покупку жилья. Купить квартиру в Таухаус можете и вы. Оставить заявку можно на официальном сайте проекта или проконсультироваться с менеджерами в офисе продаж. Эльнара Хасанова, Александр Кузнецов и Анастасия Никишина, телеканал ЮТВ.